Девять общественных организаций, более 400 человек, жителей города, Институт национальной памяти поддержали предложение переименовать улицу 60 лет образования СССР улицу героя Украины, нашего земляка Димы Чернявского. Кто такой Дима Чернявский? Вот мы сделали маленький ролик для того, чтобы люди увидели, кто такой Дима Чернявский, что произошло, когда произошло, и на основании этого сделали свой выбор. С Дмитрием мы познакомились, когда общественно-политической работой занимались в городе Донецке. И вот иногда наши собрания проходили на их офисе. И вот тогда первый раз я обратил внимание, что такой молодой парень, я узнал тогда, ему было чуть больше 20 лет, и вот он такой спокойный, такой умиротворенный, бесконфликтный. Вот. Единственное его оружие, это было слово, написанное им, и его видеокамера, которой он все эти события фиксировал. И вот когда э, пришел враг на нашу землю, когда после событий на Майдане, э, Евромайдан поднимался в Донецке, и на площади Ленина, и возле памятника Шевченко то одним из активных участников и организаторов этой структуры был в том числе Дмитрий Чернявский. И вот тот страшный день на площади Ленина, когда уже привезли пророссийские силы своих боевиков, если до этого они обходились набранными по кафешкам гопниками или шахтерами или казаками, вот, подвезенными какими-то своими антиукраинскими силами, но которые выражали все не настолько радикально, еще без применения холодного оружия, прутов, камней и так далее, то в этот день показательно по договоренности с милицией они реализовывали сценарий. Итогом этого сценария должно было быть то, что проукраинские активисты перестанут собираться и больше митингов за Украину, за Евромайдан на площади Ленина и вообще в Донецке, в Донецкой области проходить не будет. Поэтому по договоренности с милицией были специально сделаны коридоры. Когда противостояние достигло своего апогея, перед этим, чтобы разделить две протестующие стороны, мы пошили длинный флаг, порядка 40 метров, 2 20-метровых. И вот две протестующие антиукраинские и проукраинские силы были разделены этим флагом. То в этот день уже даже это не помогло. Начался штурм. И вот тот костяк наших ребят, которые были подготовлены, это ранее служившие в армии, это спортсмены, это ультрасы, ребята. Вот мы смогли этот удар принять и каким-то образом ну, в рукопашную вступить и в том числе поэтому сохранить свою жизнь. А часть людей, которые растерялись, то по команде милиции создан был такой коридор, их заводили в автобусы фактически мышеловки после этого в этом автобусе зажигательные бутылки после этого в этих автобусах газ когда были ну, потеряли ориентир ребята и вот когда повернули голову то фактически на одном из флангов началась такое ну как как казнь как попытка убийства людей Эта часть из них ставили на колени и брусчаткой которую предварительно выковырили с, с, с мостовой. Сначала эти брусчатки кидали, попадали в головы, то здесь уже было так. Причем милиция была, все это видела. Это ребят ставили на колени, ну сначала ряд целый поставили, как вот на расстрелах показывают. А потом подходили, ну кого били ногами, кого прутами, кого вот этими брусчатками в голову. Вот примерно тогда же в этой свалке Диму ударили, мы сразу не поняли. То есть один падал, второй падал, мы не поняли, что произошло. То ли камень попал, его ударили как-то сбоку, сзади, ну, сразу перебили артерию ножом. Так, ножом. Вот. Приведу такой пример, насколько это было страшно, что наша девочка, которая тоже была общественный деятель, тоже прислужба, она, видя все это, пытаясь помочь всем вот этим раненым, видя, как казнят, видя вот этой столько крови и боли, она через время ну, фактически сошла с ума. Ее реабилитировали, восстанавливали, вот эту журналистку. И что я хочу сказать. Вот первые жертвы, которые были, показательные жертвы для антиукраинских, для пророссийских сил, очень, очень знаково было, что это были именно молодые ребята, именно надежда нации, украинской нации. Это были вот такие хлопцы. Я уже потом узнал его историю. Он один э, сын был в семье, у него интеллигентные родители. Он э, учился и очень хорошо учился в высшем учебном зав заведении, не помню, уни университет или институт. И все свободное время он как патриот Украины отдавал тому, чтобы популяризировать Украину. Извините. Э, популяризировать... Э, то, то, то добро, которое называется любимая батьковщина с теми ценностями, с теми идеями, с тем всем добрым, что дала ему мать и отец, воспитывая одного сына. Когда Дмитрия хоронили в Калининском районе в Морге, и когда я пришел, чтобы встретиться с родителями, а возле Морга собралось несколько сотен патриотов, общественников, просто не безразличных людей, которые пришли с венками, с цветами, с флагами Украины, то местная власть и силовики уговаривали родителей не выносить через центральный вход, чтобы это не спровоцировало, ну, мы фактически хотели на руках через весь город пронести и рассказать то, что произошло, что такие страшные жертвы. Это была первая жертва, сколько было их, мы только через время узнаем, мы не знаем, сколько их было. Я, то, что я видел, то, что я присутствовал сам и наблюдал в этой суете, то мы, мы тогда предполагали жертв гораздо больше. Мы видели, как казнили людей прутами и брусчаткой вот этой, чтобы были еще другие заточки, другие ножи. И родители уговорили не, не выносить, чтобы не спровоцировать народное волнение. Вынесли его тогда через черный вход, погрузили в катафалк, и большая часть людей, которые не знали, где хоронят, и не знали, как поедет процессия, не знали как отдать последнюю дань памяти Дмитрия. Я на кладбище был, мы небольшой группой за процессе проехали, и так получилось, что единственный флаг Украины был у нас. Вот мы его над гробом держали, над могилой, отдавая дань герою. И вот фактически первый раз тогда, вот знаете, это было как как критерий, как показатель его смерть, того, что надо вставать на защиту. И что методы, которыми российские фашисты захватывают нашу землю, они не остановятся ни перед чем. Фактически первые вот эти ребята погибшие, пострадавшие, дали толчок потом уже следующей волне, которая была создание каких-то самооборон, территориальных оборон. Первые ребята, которые со мной, с нами... Пошли защищать уже с оружием в руках в структуры каких-то подразделений. И когда в Бахмуте власть местная каким-то образом не допускает или сопротивляется признанию факторов героизма жителя Бахмута Чернявского Дмитрия, тем, что отказывается одну из улиц назвать, ну или, по крайней мере, препятствуют этому процессу. То вот очень схожее происходило тогда, три года назад, когда не давали вынести его на руках и не показать Донбассу, что лучшие твои сыны вот так погибают. Начинали с Майдана и теперь на передовой каждый день, на Авдеевке, на Широкине, в Луганской, Донецкой области вот они умалчивают вот этот героизм. Мы с общественными организациями, с общественными деятелями в Бахмуте нашли понимание, и я думаю, что в ближайшее время мы этот процесс возьмем под контроль, мы создадим соответствующую комиссию. И я надеюсь, как сейчас уже есть учебное заведение, названо именем Дмитрия Чернявского, в котором он учился. Вот я очень верю в то, что и в Бахмуте будет улица, названа именем героя Украины Дмитрия Чернявского. И э, вот пройдут года, и когда э, на призыв «Слава Украине! Героям слава!», то в Бахмуте будут э, жители, молодежь подрастающие понимать четко, что это вот именно этот парень был первый. Именно этот парень из этого города первый встал на защиту Украины. Чтобы почтить память молодого человека Дмитрия Чернявского, который погиб за независимость Украины. И указом президента ему было присвоено звание героя Украины. Вы знаете, что больно? Вот люди в таком возрасте должны учиться, получать образование, создавать семьи и строить, развивать независимую Украину. Я думаю, и ученики, и общественность, и жители громады по достоинству оценят подвиг Дмитрия Чернявского. Я познайомила з ним тоді, коли він був у сьомому класі. Це дитина, яка навчалася сама вдома, не ходила до дитячого садку, все вчила сама і дуже любила читати. І мій мав аналітичний склад розуму. Людина інтелектуально обдарована, і, скажімо так він був дуже посидючим і міг до кінця, до самого кінця вирішити всі проблеми, які стояли перед ним. Пам'ятаєте, що ви відчули, коли дізналися, що Дмитра вбили. Ой, це дуже важко. Перше, я не могла в це повірити. Кажу вам чесно. Я, я навіть досі якось так вважаю, Ну як я не можу в це повірити? Мені так дуже важко. Ну, я навіть не знаю, що сказати, чесне слово, тому що це як так, ну Дмитро, ну така обдарована людина, така дитина гарна. єдина людина у своїх батьків. Я помню матір, знаю бабусю, і вони їх виховували самі. Він же з дитинства страждав астмою. Вони його виховали, і вони його виходили. Мати і бабуся. І це єдина дитина, її вже немає. Це, це дуже, я навіть кажу, немає слів, щоб виказати, наскільки це було важко це сприйняти. До сих пір воно так. Що я ніколи не бачила таку посмішку в нього на обличчі, коли він навчався в школі. Він якось так соромився завжди. А зараз така доросла, впевнена на собі, молода людина, посміхається, ну патріотично налаштована, яка в перші дні, коли люди Донбасу, вони не знали. Ну, знаєте, така була якась ситуація, дещо розгублені були. Ми не думали, що у нас така може бути ситуація. Ми дивилися кадри з Майдану, нам це казалося десь. Це щось таке, що в нас ніколи не буде. Ми ніколи не думаємо, що у нас буде війна, що в нас будуть гинути люди. О, нас будуть стріляти, що діти будуть плакати, переживати, боятися. А Дмитро виявився був в авангарді і в Донецьку. Ми навіть ну ми не знали, що ці мітинги були розумієте. А він там був Гомада, Я директор школи номер сімнадцять міста Кимівська. Дмитро Чернявський це був наш випускник. Це була дитина. Яка захоплювалася суспільство знавчими науками, яка дійсно займала таку активну громадянську позицію, яка дійсно стояла в обороні і дійсно загинув від удару ножем? Була там в кільце взяли, не пустили швидку допомогу. Дитина загинула. Коли загинула дитина, це був для нас, для всіх жах і залі присутні вчителі нашої школи, які вчили Дмитра. Це дійсно була перша смерть на Донбасі, і цього почалися всі. А почему? Потому что он вообще, ну, жители этого микрорайона, скажем так, большая вероятность, что он ходил по этим улицам. Ну, конечно, само собой разумеется. Почему нет? Он погиб таки за будущее Украины. Mm. Если мы идем в будущее, то нужно конкретизировать о будущем думать. В общем, говорить. Да, логично. А вы слышали, что сейчас идет э, речь о переименовании улицы э, либо на освободителей Донбасса, либо на э, да. ге э, героя Украины Дмитрия Чернявского. Да. Вы какой вариант поддерживаете и почему? Чернявского. Почему? Это, знаете, молодая людина, она вышла против, я не знаю, где у нее столько сил взялось, чтобы вот так вот пяти... Смело его, и отстоявать самую Украину, нашу Украину. Понимаете? В mm -hmm. такой час, когда можно было ну просто где-то посидеть там и послушать, что скажут, а он пошел. Я чувствовал, что с ним, над ним так знущались, что аж страшно. Мне ж когда, что такие люди гинуть, а барахло какое-то остается. Я за те, щоб тільки Чернявська. Тільки, тільки так. Уже переименовували цю вулицю, знаєте, як був, був перший пушкінський переулок, потім 60 літ образування чи розпаду там СССР. Був. А потім все ж пішло, висові целі Донбасу і Чернявського. Ви знаєте, я за Чернявського. Це справді це герой. Это справжній украинец, это хлопец, который заслуживает того, чтобы про него пандитали. Спасибо. Спасибо. Кто считает, что эта улица должна носить имя Дмитрия Чернявского, обращайтесь в исполком, к депутатам местным, местного совета и убеждайте их, что надо принять такое решение.